Ну, говорит, я помню, как ты страдала, как ты сквозь стены пыталась моей пойти, как шанс утратив тебя приезжал спасать, а и как сомнением нет, мне кивала ты. Как в том кивке я видел твой знак согласия, как я ушел, оставив в ответе за эту неточность слов, всей колоды масти перемешав уходом своим тогда. Помню до дрожи нежность твоих касаний, эту улыбку в глазах, эту теплоту, как подсудимый, не давший мне показаний, сколько твоих строчек весь излучал. Я не сочел то важным или весомым, сложно опорой взять твоих слов эфир, и я ушел опять, в третий раз, и снова рухнул твой красочный, детский, разве моя вина в том, что я вернулся? Я проходил мимо дома, где ты живешь. Мало ли тех, что здесь без дела трутся? Мало ли тех, в лопатках, чей виден нож? Ну так зачем ты гонишь меня в агонии? Словно при смерти, крича мне, уйди во след. Я посмотреть пришел, я тебя не трону. Мне почему-то дорог окон свет. Где мы могли бы жить? Где бы наши дети с нами играли в нарды и пили чай, если бы. Нет на свете места страшнее, чем воспоминаний рай. Жить невозможно, вернуться нельзя. Ты знала, что будет так, когда были мы детьми? Да, говорю, я помню, как я страдала, как я сквозь стены пыталась твои пройти.